Вот, я попрошу, у кого-то фонит микрофон, я прошу всех выключить микрофоны свои, если вы не говорите. То есть, если вы хотите задавать вопросы, то включайте микрофон, а так прошу выключить. Вот, спасибо, да. Влад, привет. Да, Маш, привет. Здрасте, коллеги. Мы ждем еще 1 минуту и начинаем. Саш, ты здесь, Ганюшкин? Да, здесь вижу. Мы нашу встречу будем записывать для того, чтобы потом можно было пользоваться этими материалами для рассылки и для того, чтобы вспомнить еще раз, о чем было сказано. Je dis qu'on va enregistrer notre réunion encore. Ok. Ну что, я думаю, можно начинать. Если кто-то будет присоединяться, значит, будет присоединяться. Саш, я думаю, ты можешь начинать запись. Donc, on va commencer là et je pense que je vais commencer par présenter encore Gaspard et Justine parce qu'il y a de nouveaux gens. Dimitri a invité des dealers, il a invité des clients, donc c'est pas tout le monde qui vous connaît. Ok. Значит, здравствуйте еще раз, все, кто присоединился только что и не только что. Я хочу начать наше обучение сегодняшнее с того, что я представлю Гаспар Вальденер, вот, которого вы видите, да, и Жюстин Леземон. Вот, они наши партнеры, компания Натуаль, Франция, они представляют болюсы для здоровья животных. Вот, и я прошу задавать им вопросы, то есть не стесняться, и я буду переводить все вопросы, все ответы. Прошу меня извинить, я немножко болею, поэтому, возможно, буду иногда чихать, но поскольку встреча удаленная, то я никого не заражу. Так что... Мария, разрешите, я комментарий сделаю перед началом нашей встречи. Сегодня у нас встреча в виде презентации новых болюсов, да, но тем не менее все, кто желает задать вопросы по болюсу Метроболь, это будет возможно сделать в конце нашей презентации, и будем рады слышать. Все, у меня все. Dimitri dit qu'il a dit que même si aujourd'hui on parle des nouveaux bolus par rapport à cette bol, mais il a invité tout le monde de poser des questions sur Metrabol aussi vers la fin de la présentation parce que c'est le plus important. Ok, très bien. Ok, donc Justine, vas-y, je te donne la parole. Ok. Alors, donc, aujourd'hui, nous allons présenter 2 bolus qui, nous pensons, peuvent avoir un intérêt sur la Russie, un intérêt technique à présenter ces bolus-là aux vaches russes, on va dire. Сегодня речь пойдет о 2 новых болюсах, которые мы представим для того, чтобы их использовать в России. Жюстин думает, что эти болюсы должны представлять интерес для здоровья коров в России. Bon, ma présentation est en anglais, mais je vais parler en français, Маша. Окей. Презентация на английском языке, Жюстин будет говорить по-французски, я буду переводить на русский. Mais ceux qui comprennent l'anglais peuvent lire au moins. Ну, можно прочитать, да, кто английским владеет. Le premier bolus qu'on veut vous présenter aujourd'hui, c'est un bolus pour le soutien de la production laitière au début de la lactation. Первый болюс, который мы вам представим, ацетаболь, это болюс для того, чтобы поддержать корову во время начала лактации и поддержать производство молока во время лактации. Alors, le début de lactation, c'est un moment spécifique pour la vache laitière. Начало лактации – это очень специфический период для молочной коровы. Puisqu'elle est soumise à de forts changements alimentaires et ce qui crée un déficit énergétique. Это связано с тем, что происходит резкий переход на новые рационы для коровы и резкие перемены в ее состоянии, и все это ведет к тому, что у коровы в начале лактации наблюдается большой дефицит энергии. Ce qui se passe, c'est que les besoins énergétiques, ici en rouge foncé, augmentent énormément juste après le vélage pour pouvoir produire le lait. Вот вы видите здесь темно-красную линию.
кривую, она обозначает дефицит энергии, не дефицит, а потребности энергии коровы, которые резко увеличиваются сразу после отела. Mais dans le même moment, la capacité d'ingestion, ici en vert, elle est limitée soit par la place que prend le veau, soit par la taille du rumen, tout simplement, qui s'agrandit progressivement après le vélage, mais pas aussi vite que la production laitière augmente. Зеленую линию, которую сейчас Жюстин показала, она показывает способность коровы к поеданию кормов. И видно, что перед отелом эта способность уменьшается. Это связано с тем, что, во-первых, внутри коровы растет теленок, и он занимает место, и поэтому как бы внутри коровы меньше места, чтобы поедать рацион. Вот. Но и в то же время это может быть ограничено также и просто размерами рубца. Рубец после отела увеличивается, тоже кривая идет наверх зеленая, но тем не менее он увеличивается не так быстро, и способность к поеданию кормов у коровы увеличивается не так быстро, как и ее потребности в энергии. Alors, et quand l'ingestion est inférieure aux besoins, et bien finalement, cela crée le déficit énergétique qu'on voit ici en gris, qui va commencer à peu près une semaine ou quelques jours avant le vélage, mais qui va surtout être important les 2 à 3 premières semaines après le vélage. И вот здесь вот серая область, на которую указывает красная стрелочка, это дефицит энергии, который создается в начале лактации, но он начинает возникать даже за несколько дней до отела и очень сильно влияет на здоровье коровы в первые 2-3 недели после начала лактации. Pour combler ce déficit énergétique, puisque la vache ne mange pas suffisamment par rapport à ses besoins, elle va chercher l'énergie dans ses réserves donc de gras, ses réserves corporelles. И поскольку у коровы в первые дни, первые недели после отела возникает вот этот дефицит энергии, то есть она недостаточно ест, а энергии ей нужно много, поэтому этот дефицит возникает. И этот дефицит организм коровы старается восполнить за счет своих внутренних ресурсов своего организма, то есть жир необходимый она ищет внутри своего организма. Donc, ce qui se passe, c'est que au niveau du foie, on a donc ce qu'on appelle les acides gras non estérifiés, les NEFA, qui sont en fait transformés en glucose au niveau du foie. Значит, все процессы происходят в основном в печени. Жирные кислоты, которые называются неэстерифид, я не знаю, да, специалисты поймут, наверное, я, к сожалению, не могу перевести. Нелетучие жирные кислоты. Какие? Летучие жирные кислоты? Спасибо. Нелетучие жирные кислоты, они перерабатываются в глюкозу. Этот процесс происходит в печени. Et cette réaction, ce changement, en fait, il se fait à un rendement important, mais il produit des déchets, comme tout métabolisme du corps, qui sont les cétones et les triglycérides. И в процессе этой трансформации этих нелетучих жирных кислот в глюкозу происходит также выработка побочных продуктов, это как бы отходы, да, отходы производства этого процесса. Quels sont les produits, tu peux répéter s'il te plaît? Les cétones, ketones et triglycérides. Triglycérides, c'est des acides gras. Ацетон и жир, еще один триглицерид. De façon normale, ces déchets sont évacués à travers les urines et les féces. Le foie fait son travail et ces déchets sont évacués. И вот эти остаточные продукты побочные, они в обычном состоянии животного, они просто эвакуируются из организма через мочу, через, значит, жидкости, которые организм теряет, и ничего страшного не происходит. Mais quand le déficit énergétique est trop important, il y a beaucoup de cette réaction, ce qui produit une accumulation dans le foie de ces déchets, kétones et triglycérides. Но когда корова находится вот в таком состоянии, когда у нее большой дефицит энергии, то
процесс производит очень много побочных продуктов, они накапливаются в печени, и, значит, этот кетон, ну, ацетон и забыла уже название, извините, вот этой жирной кислоты, они накапливаются в печени, и происходит интоксикация. Donc ça, ça crée ce qu'on appelle l'acétonémie. C'est la maladie qui est vraiment, qui veut dire accumulation des cétones dans le foie et dans le sang. И таким образом возникает болезнь, которую мы называем кетоз, и которая представляет из себя именно повышенное содержание ацетона в крови. Mais surtout, quand le foie est malade, il n'est pas non plus capable de faire ce qu'il fait d'habitude, c'est-à-dire la transformation des acides gras volatiles du rumen en glucose. Donc, il y a une baisse de la production laitière qui est liée à une maladie du foie. И таким образом печень у нас находится в состоянии болезни. И в таком состоянии она хуже делает свою работу, которая состоит в том, чтобы не летучие жирные кислоты перерабатывать в глюкозу. И поскольку эта работа делается плохо, то у коровы уменьшается производство молока, лактация падает. Donc, ce que je disais, voilà, l'acétonémie, c'est vraiment la maladie qui est l'accumulation des cétones dans le foie et dans le sang. Значит, кетоз – это болезнь, которая происходит из-за того, что в печени и в крови накапливается много ацетона. Et en fait, l'acétonémie, c'est un cercle vicieux. И кетоз – это такой порочный круг. En fait, on a vu le déficit énergétique au début de la lactation. C'est la première étape. То есть в начале лактации, это первый этап, это дефицит энергии. La vache va donc puiser dans ses réserves corporelles et perdre beaucoup de poids très rapidement. Корова ищет резервы, необходимые энергетические в своем организме, и таким образом она сильно теряет в весе. Comme on a vu, ça crée l'accumulation de ça dans le foie, ça crée le besoin d'aller chercher dans ses réserves de façon très rapide, ça crée les déchets qu'on a vus, cétones dans le foie et dans le sang. Таким образом, когда очень быстро организм коровы поставляет необходимую энергию, недостаточную, то в результате этого процесса в печени накапливаются отходы в виде ацетона. Ok, accumulation, c'est l'accumulation encore le 4. Да, четвертый пункт – это вот именно накапливание вот этих отходов в печени. Le foie n'est plus capable d'évacuer ces déchets. Печень теряет способность хорошо эвакуировать вредные вещества. La détoxification est impossible. Таким образом, детоксикация становится невозможной из печени. Et en fait, le fait qu'il y ait ces molécules dans le sang, ça envoie un message à la vache comme quoi elle doit réduire son ingestion car ça la rend malade, car elle est malade. И вот эти частицы вредных веществ, которые оказываются в крови, они посылают корове как бы такой сигнал, что она должна уменьшить поедаемость, она должна уменьшить количество поедаемого рациона, потому что это ей вредно, да, потому что это для ее организма ведет к болезни. Et on comprend bien que si elle réduit son ingestion encore, eh bien, on creuse encore le déficit énergétique, c'est-à-dire qu'on retourne dans notre cercle vicieux. И таким образом корова начинает поедать еще меньше, получает еще меньше энергии, и мы возвращаемся в наш порочный круг на первый этап, к самому началу. Alors, ça, évidemment, on comprend facilement que ça a une conséquence sur la production de lait, mais en fait, ça a également une conséquence sur la capacité de reproduction. Конечно, первый самый результат негативный, который мы видим, это уменьшение продуктивности, корова производит меньше молока, а второй эффект негативный – это ухудшение фертильности коровы. En fait, si la vache n'a pas assez d'énergie pour maintenir son poids et pour produire son lait, c'est évident qu'elle n'a pas assez d'énergie pour faire la fertilité et les cycles ovariens et puis mener à bien une gestation.
Ну, это очевидно, да, это понятно, что если у коровы недостаточно энергии для того, чтобы производить молоко, то, конечно, будет оставаться еще меньше энергии на то, чтобы корова поддерживала свой репродуктивный цикл, чтобы она демонстрировала охоту и чтобы она могла быть осеменена и прийти в состояние стельности. Alors concrètement, qu'est-ce que ça fait une acétonémie? Ici, en rouge, on a une vache malade qui a eu une acétonémie au début de lactation, et en bleu, une vache qui n'a pas eu l'acétonémie. Что такое кетоз на графике? Красный график, красная линия – это корова, которая заболела кетозом в начале лактации, а синий график – это здоровая корова. Alors, ce que nous, on va voir, c'est tout de suite, au moment de l'acétonémie, une différence de 5 litres au niveau du pic de lactation, en moyenne. И что мы здесь сразу видим? Что разница по выработке молока – это 5 литров на пике лактации. Et en fait, ce qu'on regarde peut-être moins, mais qui en fait est important à comprendre, tout ce qui est perdu au pic de lactation n'est jamais retrouvé. On retrouve cette différence, finalement, on voit ici, tout le long de la lactation. Что важно понять, что вот эти 5 литров молока, которые были потеряны на пике лактации, потом корова их не сможет восполнить. То есть вот эти 5 литров, мы их видим в продолжении всего графика, в течение всей лактации. Корова никогда не выйдет на желаемый уровень, если в самом начале лактации вот эта проблема произошла. Dans les cas les plus sévères, une acétonémie, ça induit cette maladie, Displace amelism, c'est en français, c'est l'estomac qui change de place. C'est l'estomac qui... Окей, j'ai compris. Значит, вот эта проблема кетоза, она также влечет за собой еще следующие проблемы. То есть она может вызывать риск заболевания рубца. Я тоже, к сожалению, не скажу, но меня поправят. То есть смещение рубца, по-моему, да, это называется. Donc c'est pour ça, un peu pour toutes ces raisons, que Natural voulait trouver une solution pour prévenir l'acétonémie et voilà, apporter un support aux vaches en début de lactation pour éviter toutes ces conséquences qu'on a vues. Ну, таким образом, все понимают, что это очень такое серьезное, неприятное состояние коровы, которое лучше, конечно, предупредить. И именно для этого у нас есть средства, чтобы помочь корове в начале лактации и не дать ей спуститься в это состояние. Donc, c'est le produit acétobol dont on va parler maintenant. Мы сейчас, значит, речь идет о продукте, который называется ацетаболь. Это болюсы. Donc, c'est un bolus, pour ceux qui connaissent Métrabol, donc c'est un bolus de la même taille de Métrabol, 60 grammes. Для тех, кто уже знаком с болюсами Метраболь, будет легко представить себе этот продукт, потому что он такой же по форме и по весу, примерно 60 грамм. Qui est à donner au moment du vélage, donc soit quelques jours avant, soit maximum 2 jours après le vélage. L'idée, c'est vraiment autour du vélage, la semaine autour du vélage. Этот болюс нужно давать корове в момент отела, либо за несколько дней до отела, либо буквально в течение первого-второго дня после отела, то есть вокруг отела. C'est un bolus par vache. Один болюс на корову дается. Et donc, au niveau de la composition du bolus, dedans, nous avons de la niacine. Значит, что касается состава этого болюса, в болюсе в состав входит ниацин. Donc, niacine, c'est une molécule qui est connue pour réduire, en fait, la vitesse de mobilisation des réserves corporelles, pour réduire l'importance et la vitesse de la perte de poids, finalement. Réduire la perte de poids. Это формула, которая влияет на то, как организм коровы отдает свои внутренние резервы. Это замедляет переработку внутренних резервов, то есть это влияет на потерю веса. То есть корова теряет вес медленнее из-за вот этой молекулы. Donc, on a dedans des éléments minéraux, le cuivre, le zinc, le manganèse, le cobalt, qui sont connus pour booster le métabolisme énergétique, notamment au niveau du rumen. Также в состав болюса входят минеральные вещества,
ну, цирк, магний, кобальт. И все это служит бустером для того, чтобы поддержать метаболизм коровы в начале лактации. Et évidemment, comme vous savez tous, j'espère, notre spécialité, c'est surtout les plantes et le process naturel. Ну и как вы уже тоже знаете по болюсам метроболь, это то, что является нашим ноу-хау. В состав болюса ацетаболь также входят экстракты растений и синергия, которая приносится вот именно составом растений, которые входят в этот болюс. Donc, dans ce bolus, on a le romarin, le boldo et le chardon-marie. Розмарин, больдо, я тоже не знаю, что это Il faudrait такое. trouver en russe, comment on dit. Да, нужно будет, ну, можно будет посмотреть, то есть эта презентация потом будет разослана, можно просто в словаре посмотреть, что это за растение. И milk C'est chardon-marie. C'est chardon comme on trouve dans les jardins des fois. Ну, это тоже, в общем, растение нужно в словаре посмотреть. Bon, ces trois plantes, donc, elles sont connues pour avoir des actions sur la digestion en général. Alors, le romarin, plutôt sur le rumen, et le chardon-marie et le boldo, plutôt sur l'axe pancréas, foie et production de la bile. Эти растения, экстракты которых входят в болюс ацетаболь, они влияют на пищеварение. Розмарин, он больше влияет на процессы, которые проходят в рубце, а два остальных компонента, они влияют на процессы на уровне поджелудочной железы, печени, ну, в общем, не рубец, а другие внутренние органы. Et bon, je vais répéter du coup un peu pour les personnes qui étaient déjà là la dernière fois, mais du coup, la particularité de Nutral, de Natural, de notre processus, c'est vraiment la sélection des plantes sèches, l'extraction dans notre usine et surtout le mélange en fait de ces plantes ensemble pour en retirer la meilleure efficacité et surtout une action visée, donc ici, sur le métabolisme énergétique, rumen, foie et ingestion. Жюстин повторяет то, что она уже говорила в предыдущей нашей презентации по метроболю несколько недель назад, для тех, кто не присутствовал. У Натуаль есть свое ноу-хау, то есть это не просто сухие растения, которые как-то перемешаны, да, и добавлены в болюс. Нет, это специальный процесс, который они много-много лет вырабатывали и много лет проверяли на тестах, на фермах, на животных, то есть в течение 20 лет, да, уже этот процесс у них отработан. То есть это экстракты растений, которые они сами изготавливают по своей особенной технологии на своем заводе и смешивают таким образом, чтобы действие было направлено именно на тот результат, который они ищут. То есть в данном случае это перевариваемость, это пищеварение, причем, вот я говорю, разные растения, они направлены на разные органы, и это работает именно в том результате, который вот они ищут. Bon, alors maintenant, je vais vous montrer les modes d'action de l'acétobol. Donc, on a dit particulièrement les modes d'action directs, c'est vraiment sur le foie et le pancréas pour stimuler le métabolisme énergétique. Значит, ацетаболь действует напрямую. Он действует на поджелудочную железу и на печень для того, чтобы поддержать в них вот эту энергию метаболизма, которая нужна животному. Ensuite, c'est vraiment c'est la fonction de détoxification, c'est-à-dire recyclage et élimination des molécules toxiques. Donc, on a dit les cétones et les triglycérides. Также ацетаболь направлен на детоксикацию печени, и он стимулирует распад и вывод из печени вот этих вредных веществ, про которые она говорила в начале презентации. Это ацетон и не летучие жирные кислоты. Ой, извините, ерунду сказала. Le deuxième produit toxique, c'est quoi? Triglycérides, mais bon, les cétones, c'est bien.
Triglycérides, c'est des acides gras en fait. Триглицерид. Триглицерид – это жирная кислота. Но самое главное – это вывести ацетон. Et du coup, une action directe aussi importante, c'est le support de l'ingestion, notamment avec le romarin. En fait, ça incite la vache à manger plus et donc ça augmente plus vite sa capacité à avoir de l'énergie par la ration. Вот. И розмарин, который входит в состав, он влияет, как уже было сказано, на поедаемость и на перевариваемость, то есть это то, что происходит в рубце, и это позволяет корове есть больше и переваривать лучше. Donc avec toutes ces actions, en fait, on comprend bien que la vache n'a plus un déficit énergétique aussi important et elle n'a plus autant besoin de mobiliser ses réserves corporelles. И все это направленное действие состава болюса-ацетаболь влияет на то и ведет к тому, что корова получает больше энергии из рационов, но она поедает больше, получает больше энергии, у нее происходит детоксикация, и таким образом у нее достаточно энергии для того, чтобы производить молоко и для того, чтобы не брать ресурсы внутренние из своего организма. Или уменьшить хотя бы это. Bon, alors maintenant, je passe au résultat, sauf s'il y a des questions déjà ici. Может быть, уже есть какие-то вопросы? Pas de questions. Il a trouvé de triglycérides. Тогда Жюстин переходит к следующей части презентации, которая состоит в представлении результатов действия болюсов. Je présente deux principaux résultats. L'idée, c'est de vous montrer rapidement, voilà, en gros, que fait le bolus concrètement. Что этот болюс делает конкретно? Есть два основных таких видимых результата применения болюса. Donc là, c'est un essai sur un petit groupe de vaches, 2 × 30, mais c'est avec des prises de sang pour montrer la réduction des ketones, donc la réduction de la maladie acétonémie. Здесь она сейчас расскажет про опыт, который был сделан на небольшом количестве коров, 2 группы по 30 голов, но этот опыт был интересен в том, что были сделаны анализы крови, которые четко показали уменьшение ацетона в крови. Donc, on voit le groupe témoin, il y avait 14% à peu près de vaches en acétonémie. Вот это серый столбик – это контрольная группа, и здесь видно, что 14,3% коров столкнулись с проблемой кетоза. Et dans le groupe acétobol, on réduit de moitié, on se retrouve de plus de la moitié, à 6% d'acétonémie seulement. Желтый график – это группа опытная, которая получала болюс и ацетаболь, и видно, что случаи кетоза были уменьшены больше, чем в 2 раза. Только 6,3% коров столкнулись с проблемой кетоза. Donc, l'acétose, là, ici, on l'a mesurée comme étant supérieure à 1000 millimoles entre 1 et 2 semaines. Здесь, значит, цифры, которые они исследовали, они показали 1000 миллимолей, миллимоль d'acétone. D'acétone, oui, c'est ça. Да, меньше, чем 1000 миллимоль ацетон, и это было измерено в первые 2 недели после отела. Donc, c'est-à-dire qu'on compte ici les acétonémies qu'on appelle cliniques et subcliniques. И здесь мы рассматриваем 2 случая: субклинический кетоз и клинический кетоз. Et donc, du coup, bon, je l'ai mis pour information, on était sur des vaches qui produisaient presque 40 litres par jour. Здесь я просто для вашей информации указала продуктивность коров, которых мы исследовали. То есть изначально они почти 40 литров в день производили. Et bon, dans le cadre de cet essai, on a une différence de 1,7 litre de production. Bon, il n'y a pas beaucoup de vaches, mais déjà, ça montre un petit peu, c'est un peu teasing de ce que je vais vous montrer juste après. Вот. И те коровы, которые заболели кетозом, то они снизили продуктивность на 1,7 литров. То есть группы не такие репрезентативные, это маленькие группы, но тем не менее они показали разницу в молочной продуктивности.
Donc, en effet, on a répété l'essai avec un plus grand nombre de vaches cette fois. Du coup, pour montrer l'augmentation de la production sur un mois après la lactation. Они заново провели опыты уже на большем количестве коров, и результаты были такие. Они смогли увидеть результаты, то есть в течение первого месяца продуктивность молочная была больше у тех, кто получал болюсы. Et donc, en gris, c'est toujours le groupe témoin, et en jaune, le groupe qui a reçu l'acétobol. И здесь серая группа – это контрольная группа, значит, здесь вот график показывает молочную продуктивность. То есть серая группа – контрольная группа, серый столбик – контрольная группа, желтая – это группа, которая получала болюс и ацетаболь. Et donc, au total, on voit que tout le long du mois, on a une différence significative de production laitière et que, donc, en moyenne, ça nous donne une différence de 1,5 kg par vache par jour de plus sur le premier mois. Donc, 45 kg en tout. И этот график показывает продуктивность молочную в течение первого месяца после отела. И мы видим, что на протяжении всего месяца разница была более-менее стабильная, и она в среднем представляет 1,5 литра молока между теми коровами, которые получали болюсы, и теми, которые не получали. Alors, ce qu'on peut regarder, c'est la différence entre les primipares à gauche et les multipares à droite. Est-ce qu'on a vu une différence? Можно также еще сравнить показатели продуктивности между первотелками и взрослыми коровами. Вот слева это первотелки и справа взрослые коровы. Donc, les primipares, qui sont des vaches qui forcément produisent un peu moins, on a tout de même une différence moyenne de 2 kg le premier mois de lactation, surtout parce que, en fait, l'ingestion est soutenue. Le problème des primipares, ce n'est pas forcément le foie, c'est plutôt la capacité d'ingestion. Donc, ici, nos résultats, on les explique par l'augmentation de la capacité d'ingestion. Значит, первотелки, они в принципе дают меньше молока, чем взрослые коровы, но когда мы делали опыты на первотелках, то все равно мы увидели, что те первотелки, которые получали болюсы, они производили в среднем на 2 килограмма больше, даже чуть больше, чем на 2 килограмма. У первотелок это связано в основном с их способностью поедать корма, то есть у них меньше, может быть, вот этого риска, что у них будет недостаточно энергии, но ацетаболь больше влияет положительно у первотелок на поедаемость и на перевариваемость. Alors que les multipares, en fait, ce qu'on voit, c'est que là où l'augmentation, enfin la différence entre le groupe acétobol et le groupe témoin est la plus importante, c'est bien 2-3 semaines, là où on est la période la plus sensible pour l'acétonémie. Что касается взрослых коров, то там ацетаболь повлиял именно на профилактику кетоза. То есть взрослые коровы, они больше страдают от кетоза, и мы видим, что болюсы ацетаболь, они принесли положительный эффект, и те коровы, которые получали болюсы, они дали больше молока. Alors ça, c'est ce que je vous avais parlé au début, c'est du coup, on a mesuré les effets de l'acétobol sur les résultats de reproduction. И также сейчас мы переходим к эффекту на фертильность, на репродуктивную функцию коровы. И здесь тоже мы можем видеть, что получение ацетаболя коровами повлияло положительно на фертильность. Alors, on a mesuré le nombre d'animaux qui ont retrouvé des chaleurs naturellement, et donc il était augmenté. On passe de 72 à 81% quand on donne l'acétobol. Было измерено число коров, которые пришли в естественную охоту, и здесь мы тоже видим, что те коровы, которые получали болюс и ацетаболь, то количество коров с естественной охотой было 81%, а тех, кто не получал, 72%. Et concrètement, le nombre de doses pour un succès à l'IA passe de 2,2 à 1,9 par vache. А на правом графике мы видим количество доз семени, которое было использовано для успешного осеменения, для получения сельности. То есть коровы без болюсов использовали 2,2 соломинки для успешного осеменения, а
те коровы, которые получали ацетаболь, 1,9 доз на каждую стельность. Alors, comment utiliser l'acétobol? Il y a plusieurs stratégies qui peuvent être utilisées pour distribuer l'acétobol. Как принимать ацетаболь? Есть несколько стратегий, которые можно применить для успешного применения ацетаболя. Alors, la stratégie, on va dire, le mode d'emploi, c'est donc, comme j'ai dit, de distribuer le bolus la semaine autour du vélage. Значит, первая стратегия состоит в том, как я уже сказала, корова получает 1 болюс ацетаболь либо незадолго до отела, либо сразу после. Ну, где-то неделя должна быть вокруг отела. Et on a vu que autant les primipares que les multipares, il y avait un intérêt d'utiliser le bolus, une augmentation du lait. Donc, on peut distribuer à toutes les vaches, à toutes les vaches qui veulent finalement. И как наши опыты показали, и первотелки, и взрослые коровы, если они получают болюсы ацетаболь, то это увеличивает количество вырабатываемого молока, улучшает их здоровье в обоих случаях. Поэтому мы советуем давать болюсы ацетаболь всем коровам незадолго до отела или сразу после. Pour les vaches les plus hautes productrices, vu qu'elles ont une production de laitière tellement importante, elles peuvent avoir des problèmes de reproduction. Donc, ça peut être intéressant de donner un deuxième acétobol autour de 1 mois de lactation. Autour, c'est-à-dire après 1 mois de lactation? Oui, à 1 mois de lactation, un peu. Что касается высокопродуктивных коров, которые дают очень много молока, то, конечно, у них очень часто встречаются проблемы с репродукцией, и поэтому для таких коров мы советуем повторять применение болюса, то есть давать еще 1 болюс где-то примерно через месяц после отела. Ensuite, je vais vous montrer juste après les résultats qu'on peut avoir, mais ce qui peut être aussi intéressant à faire si on ne veut pas donner à toutes les vaches, c'est d'identifier les vaches les plus à risque. Также еще есть такая стратегия. Если вы не хотите давать болюсы ацетаболь всему поголовью, то можно предварительно выделить тех коров, у которых есть риск возникновения этой ситуации с метаболизмом. Et donc, la situation à risque la plus facile à identifier, c'est en fait une vache qui a un body score condition, une note corporelle, c'est-à-dire un état corporel, soit trop élevé, soit beaucoup trop faible à la fin de la période de tarissement. Soit trop élevé, soit trop faible. Donc, non idéal. Des extrêmes. Voilà, les extrêmes, oui. И самый простой способ определить коров, которые, в принципе, подвержены наибольшему риску возникновения кетоза, это перед отелом, в самом конце сухостойного периода, оценить состояние телесное коров и выделить из них тех, которые либо слишком жирные, либо, наоборот, слишком худые. То есть 2 вот эти самые крайние случаи ненормального веса коровы. Donc, ces vaches, elles ont toutes les chances de développer une acétonémie. Et en fait, on a fait un essai pour montrer quel était l'effet de l'acétobol sur ces vaches-là en particulier. И было проведено исследование как раз на таких коровах, которые по предварительной оценке были подвержены риску. Ici, particulièrement, on a regardé les vaches qui étaient beaucoup trop grosses, beaucoup trop grasses à la fin de la période de tarissement. И здесь на этом графике вы видите исследование, которое посвящено коровам, которые перед отелом в конце сухостойного периода были слишком толстые, слишком жирные. Donc, on voit bien la différence qui est très importante, presque 3 kilos la 2e semaine de plus quand on les a soutenus avec l'acétobol. И вы видите, что на 2-3 неделе те коровы вот из этой группы риска, которые получали ацетаболь, они показали почти 3 килограмма больше молока, 2,7, чем те коровы из группы риска, которые не получали ацетаболь. Et donc, en moyenne, ça fait donc 2,2 kilos sur le mois, le premier mois de lactation pour ces vaches particulièrement à risque. И в среднем в течение первого месяца коровы, слишком толстые перед отелом, которые получали ацетаболь, они показали производство молока в среднем на 2,2 килограмма больше, чем те коровы из той же группы риска, которые не получали ацетаболь.
Bon, si on met bout à bout, tout ce qu'on a vu dans les essais, c'est plus de lait et puis de meilleurs résultats de reproduction. On a un minimum de retour investissement de 2 pour 1. Et puis, si on inclut donc la repro, justement, et puis le gras du lait, on peut aller jusqu'à 3,50 € pour 1 € investi. Tu répéteras après les chiffres, ok? Je dis que je commence, je traduis le début de la phrase. D'accord. И, значит, то есть все исследования, которые были нами проведены, они показали на всех группах коров, что коровы дают больше молока, те, которые получают ацетаболь, коровы быстрее восстанавливают свои репродуктивные функции, то есть улучшается фертильность. И если выразить это в цифрах, то я сейчас попрошу Жюстину повторить. Donc, du coup, si on compte que le lait, c'est 2 € pour 1 € investi. 2 € pour 1 € investi. Если речь идет просто про производство молока, то при инвестировании в болюсы 1 евро вы получаете прибыль, хозяйство получает прибыль в 2 евро. Et si on compte le gras et les résultats de reproduction, on va jusqu'à 3,50 € pour 1 € investi. И эта прибыль увеличивается до 3,5 евро, если мы будем считать вот улучшение фертильности и j'ai oublié, Justine, excuse-moi. Donc 3,50 €, c'est pourquoi? C'est Si quand on tu compte le inclus gras, qu'est-ce que ça veut dire si on compte le gras? Eh bien, acétobol augmente le gras du lait. Donc, le gras du lait? Oui. Oui, le gras du lait. Et la deuxième chose, c'est? Et les résultats de reproduction, améliore les résultats de reproduction. Значит, и 3,5 евро прибыли – это если мы посчитаем увеличение жира в молоке и результаты по репродукции, которые более эффективные становятся. Bon, alors la conclusion, c'est on est vraiment sur un bolus qui anticipe le risque d'une maladie. Если говорить об общих результатах, то есть мы переходим к заключению, то ацетаболь является болюсом, который действительно служит очень хорошей профилактикой для возникновения кетоза. Mais ce qu'on a vu finalement dans les essais, c'est que même des vaches qui ont une très faible acétonémie, qu'on peut dire subclinique, elles ont quand même une augmentation du lait. Donc finalement, acétobol, c'est plutôt un booster de la production laitière. Ацетаболь – это средство, которое является как бы бустером для производства молока. И в ходе наших опытов мы увидели, что даже те животные, которые были на субклинической стадии кетоза, они, тем не менее, увеличивали производство молока при помощи болюсов. То есть ацетаболь действительно способствует увеличению производства молока. Bon, aujourd'hui, notre objectif, là, Macha, du coup, je sors la présentation un petit peu pour dire aujourd'hui, notre objectif, c'est de faire des essais avec ce produit, puisque Transfert en a de disponibles et donc on aimerait faire des tests en Russie avec le produit. Жюстин говорит, что она бы хотела, конечно, получить подобные результаты тестов на стадах, на поголовьях в России. То есть не только во Франции, но и в России. Pour ces tests, on a besoin nos critères en fait de test, c'est d'avoir la possibilité d'avoir un groupe témoin et un groupe acétobol dans le même élevage. Для того, чтобы грамотно провести этот тест и получить результаты, нам что нужно? Нам нужно хозяйство, которые будут готовы выделить 2 группы. Одну группу для проведения опыта использования ацетаболя и вторую группу контрольную. On demande minimum 50 animaux dans chaque groupe, donc 100 animaux au total. В идеале было бы 100 животных, то есть 50 групп опытная группа, 50 коров опытная группа, 50 коров контрольная. Et on voudrait regarder les résultats de production laitière, minimum le premier mois de lactation, mais on aimerait aussi regarder plus longtemps si c'est possible. И также нам хотелось бы, естественно, после проведения этого опыта получить результаты по продуктивности молочной, хотя бы в течение первого месяца лактации, если возможно, то и дольше, в течение всей лактации. Voilà. Вот это критерии, которые необходимы для того, чтобы провести успешный опыт в России.
Donc voilà pour l'acétobol. Est-ce qu'il y a des remarques, des questions, des interrogations? Это то, что касается презентации по продукту ацетаболь. Sinon, Есть ли уже вопросы у вас? sinon au niveau commercial, ce que je peux dire, c'est que le produit est relativement jeune parce ça fait 2 ans qu'il est sur le marché, qu'on est sur une tendance de 50% d'augmentation des ventes à l'heure actuelle, et que quand on met ce produit chez les éleveurs, il y a un taux de réachat du produit qui est là. Oui, tu as dit beaucoup trop de choses pour que Macha puisse traduire tout. Là. Je noté un peu. Гаспар хотел добавить с точки зрения коммерческого продвижения вот этого товара. То есть этот продукт, он не такой старый, как метроболь. Да? Метроболь они уже 20 лет используют. Ацетаболь они используют в течение 2 лет. Вот. Но он зарекомендовал себя с положительной стороны, что подтверждается увеличением продаж. То есть за 2 года их продажи выросли в течение последнего года продажи выросли на 50%, и все больше и больше хозяйств возвращается с все большими заказами. То есть их продажи этого продукта растут во Франции. Жустин, подскажите, пожалуйста, вы упоминали о воспроизводстве при использовании болюса ацетаболь. Так как мы разговариваем о болюсе метроболь в том числе, да, в настоящее время, как взаимодействие данных 2 болюсов при их совместном применении как-то оценивалось вами при использовании? То есть положительно, отрицательно, что наблюдалось, да. Я поняла вопрос. Justine, tu as parlé que Acetobol a un effet positif sur la reproduction des vaches. Nous, on travaille déjà avec le bolus Mitrabol qui est pour la reproduction des vaches. Est-ce que vous avez des idées, des essais, des tests qui ont été faits sur l'utilisation des 2 bolus sur le même animal? Oui, en fait, justement, c'est une stratégie qui est vraiment 100% gagnante parce que le métrabol, il travaille sur le côté utérus, sur l'appareil reproducteur de la vache pour éviter les maladies. Et l'acétobol, il travaille sur fournir encore plus d'énergie pour maximiser le succès de la vache. Et donc, les 2 produits ensemble, c'est vraiment le combo 100% gagnant pour la reproduction et la production laitière. Жустина отвечает, что если применять эти 2 болюса одновременно, то успех будет 100%, потому что действительно они действуют в одном направлении, в том, что касается репродукции, но с разных сторон подходят. То есть метроболь, он действует на репродуктивные органы коровы, в первую очередь на матку, и позволяет матке прийти в нормальное состояние и быть здоровой для того, чтобы получить новую стельность, а ацетаболь, он с другой стороны действует, он дает корове необходимое количество энергии для того, чтобы ее репродуктивная функция работала хорошо. То есть они действуют с 2 сторон, успех очень хороший. Спасибо. Еще есть какие-то вопросы? Но у меня вопрос по поводу вот этих тестовых хозяйств, как бы, которые, чтобы получить опыт по России, да, там они должны приобрести, соответственно, партию, или это будет в рамках как теста от компании? Il demande, bon, c'est une question pour moi en fait, mais je traduis quand même. Il dit que pour commencer à travailler, pour faire un test en Russie, pour choisir une exploitation, est-ce que cette exploitation devra acheter les bolus ou bien on pourra fournir gratuitement un lot de bolus pour faire une expérimentation? Bon, tous les 2 sont possibles, bien sûr, on préfère vendre, mais... Peut-être il faut faire, je sais que nous, Macha, ce qu'on fait, on fait la moitié. Parce que si on donne gratuitement, en général, oui. Voilà, on peut faire une ristourne, mais peut-être pas tout, quoi. Ouais. Bon, après, c'est vous que voir, mais on préfère ne pas donner gratuitement, parce qu'en général, ça finit pas forcément correctement. Ну, Жустин подтверждает мою мысль, я хотела ответить сама, но Жустин тоже свой комментарий
принесла, то есть как они обычно во Франции делают бесплатно, они не очень любят предоставлять болюсы не потому, что они жадные, да, а потому что опыт на самом деле проходит хуже, потому что, ну, как бы то, что не имеет цены, то не вызывает интереса, да, то есть хозяйство должно поверить в продукт, оно должно вложиться, оно должно быть заинтересовано в том, чтобы опыт прошел хорошо, потому что если хозяйство получает болюсы бесплатно, то очень часто опыт проводится некорректно. Нет достаточного интереса у сотрудников, которые, ну, хозяйства именно, которые проводят опыт, и результаты обычно не очень интересуют ни руководителя хозяйства, ни его коллег. Поэтому можно делать скидку, то есть можно предоставлять какие-то удобные финансовые условия по оплате, но совсем бесплатно – это неудачное решение, обычно оно не приводит к хорошим результатам. Да, спасибо, понятно. Да, я слушаю вопрос. Добрый день, меня зовут Сергей, извините, что без камеры, как бы сейчас немножко, ну, не получается. Вот, я хотел бы задать вопрос вот по ацетаболю. Он тоже только для профилактики, как бы нужно применять? Нет смысла применять животным, у которых уже есть какие-то клинические признаки кетоза? Если же можно применять при начале заболевания, то есть мы видим, что проблемная корова, и допускается здесь сочетание дополнительно каких-то медикаментозных препаратов, либо же просто дача ацетаболя. Спасибо. Я поняла, спасибо. Justine, il s'appelle Sergei. La question, est-ce que acétobol sert seulement comme un préventif? Est-ce qu'on peut utiliser acétobol comme un médicament? C'est-à-dire que si une vache présente déjà les signes cliniques de l'acétonémie, est-ce que acétobol peut être utile pour redonner un bolus à une vache comme ça? Et est-ce qu'on peut aussi faire donner et l'acétobol et des médicaments classiques pour traiter l'acétonémie? Alors, bon, c'est fait pour prévenir en principe l'acétobol. Donc, à la première question, est-ce qu'on peut traiter une vache? Je vais dire, ça ne va pas être négatif, évidemment, puisqu'il y a le support à l'ingestion, la détoxification du foie, mais ce n'est pas fait pour guérir. À la base, c'est fait pour prévenir. Donc, on va avoir une amélioration, oui, mais si l'acétonémie est vraiment trop sévère, ça ne fera pas l'effet d'un médicament. Et de toute façon, les médicaments qui existent aujourd'hui, il faudrait lui demander à quel médicament il parle. Est-ce qu'il parle de monenzyme, par exemple ou... Je traduis la première question. Vas-y. Значит, ответ на первую часть вопроса. Значит, ацетаболь – это болюс, который служит для профилактики. Это не лекарственное средство. То есть, да, это превентивное средство. Значит, дальше, если корова уже больна, и дать ей ацетаболь еще раз, то хуже не будет, то есть скорее будет лучше, потому что ацетаболь все равно будет действовать положительно и на поедаемость, и на перевариваемость, и на детоксикацию печени. Вот. Но, с другой стороны, если корова сильно больна, то ацетаболь не поможет, как это может помочь лекарственное средство, потому что, ну, это не лекарство. Вот. И Жюстин спросила, а что вы используете для лечения кетоза, монензим, какие средства? Нет, ну, хозяйство не конкретно там без средства, просто здесь либо симптоматическое проходит лечение, ну, тоже, опять же, лекарства, направленные на повышение глюкозы в крови, такое вот в хозяйствах используют частенько, но это все, как говорится, немножко допотопный век, вот. Но это делают ребята в основном из того, что у них имеется под руками. Ну, то есть лекарства такого очень эффективного как бы и нет, да? Нет. Вот именно здесь вопрос мой был не то, что уже дали ацетаболь, а, допустим, ну, животному не дали ацетаболь для профилактики, но при этом вот у него развилась уже, пусть не начальная стадия кетоза. Вот здесь как бы дать ацетаболь и какие-то там общестимулирующие препараты.
Вот если так, вот такой. Il a précisé sa formulation. Il s'agit d'une vache, par exemple, qui n'a pas été donnée d'acétobol pour faire une prévention. Elle n'a pas reçu d'acétobol. Et elle commence à tomber malade. On voit les premiers signes. Est-ce que c'est utile à ce moment-là de donner un bolus acétobol, mais aussi la soutenir avec les médicaments habituels, les médicaments classiques, mais les médicaments généraux, c'est-à-dire les médicaments pour soutenir le niveau de la glucose dans le sang, les trucs comme ça. D'accord. Alors, c'est utile, oui. C'est pas ce qu'on va préférer parce que on a vu, l'acétonémie, c'est un cercle vicieux. Ça veut dire que quand on voit les premiers signes, on est déjà trop tard, en fait, finalement. Donc, oui, ça sera utile. Après, c'est pas là qu'on verra les meilleurs résultats. Là, je ne peux pas garantir qu'on aura les 1,5 kg de lait ou les 3 kg de lait supplémentaires, etc. Là, c'est une application, on va dire, sauf qui peut, pour essayer de faire le maximum. Mais ce n'est pas l'application qu'on préfère. L'acétobol, c'est vraiment la prévention pour ne pas avoir ce problème, en fait. Да, Жустин говорит, что если вы даже на этой стадии даете болюс, конечно, это будет полезно, хотя все равно это уже поздновато. То есть, как она рассказывала в презентации, кетоз – это порочный круг. То есть если вы уже видите первые признаки болезни, то уже, в общем-то, слишком поздно, да, потому что уже корова вступила на этот путь, которого можно было бы избежать, если бы болюс был дан вовремя. То есть нужно обязательно для профилактики давать эти болюсы, и тогда ситуация не будет такой серьезной. Потому что если вы уже, когда корова заболела, и дадите ей болюс, она, конечно, ей это поможет, но вот такой прибавки по молоку в 1,5 литра вы не увидите. Спасибо. Merci. Bien, ça, je comprends, ça va. Ok. Дмитрий, est-ce que vous avez quelque chose? Да. Я хотел бы задать вопрос по поводу влияния ацетаболя на гепатоциты, да, и насколько ацетаболь является защитником печени именно с этой стороны. Дима, еще раз, влияние ацетаболя на что? На клетки печени, и насколько он является гепатопротектором. La question concerne comment est-ce que l'acétobol protège le foie. Est-ce que c'est un hépatoprotecteur? Hépatoprotecteur. Alors, non. Et c'est bien simple. Un hépatoprotecteur, en général, c'est méthionine, choline, peut-être sorbitol. Нет, значит, вопрос нет. Гепопротекторы – это вот те названия, которые она сейчас назвала. Oui. Là, et donc un hépatoprotecteur, son rôle, c'est de mettre de l'huile dans un engrenage qui fonctionne moyennement, on va dire. Гепатопротекторы – это масло, да, которое поступает в этот орган и действует вот как именно защитная такая вот оболочка. Quand on arrête de mettre l'huile, c'est-à-dire quand on arrête de mettre l'hépatoprotecteur, ça recommence à mal fonctionner. Но как только мы перестаем давать гепатопротекторы, да? Как это? Гепатопротекторы, как только вот эта оболочка масляная исчезает, то проблема возвращается. L'acétobol, c'est on enlève tous les cailloux qu'il y a entre les engrenages qui fait que ça fonctionne mal. On enlève les déchets, on enlève les toxines pour que l'engrenage fonctionne bien, seul et pendant longtemps. А действие ацетаболя, оно совсем другое. Ацетаболь производит детоксикацию, то есть он удаляет из печени уже то, что в ней образовалось вредного. То есть вот эти все ацетон там и все прочее. Да? То есть, да, то есть чистит. Ацетаболь не защищает печень, а ацетаболь чистит печень. Хорошо. Окей. Bien, alors est-ce qu'on passe du coup aux paraboles? On n'a plus beaucoup de temps par contre, donc ça va être un peu plus... Mais je ne sais pas, peut-être, Justine, je ne sais pas vraiment. Peut-être on s'arrête là et peut-être qu'on s'arrête là sur ce sujet et qu'on prend les questions métraboles plutôt?
Oui, oui. Et parabole, on verra Parce que je pense que dans ça une va être semaine. trop court, Oui, sinon si on doit tout faire. oui, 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 oui. Знаете, что мы сейчас, Жустина, какая мысль нам пришла, что, может быть, мы сейчас в этот раз не будем говорить про следующий волюс параболь, потому что это тоже займет много времени, потому что, ну, все немножечко, может быть, уже подустали. Это не очень будет эффективно. Вот. Но, с другой стороны, если у вас есть какие-то вопросы по метроболю, то сейчас самое время их задать, и мы могли бы какое-то время посвятить вопросам по метроболю. А еще один болюс параболь мы бы, допустим, собрались еще, не знаю, через неделю. Маша, это будет правильно. Мы пригласим большее количество людей, я думаю, к тому времени, может, и по ацетаболю, возможно, будут какие-то вопросы, да? Да, давайте так и сделаем. Не будем затягивать сегодняшнее обучение, а лучше мы его проработаем более конкретно и вернемся к следующему болюсу через неделю, допустим. Да. Окей, Дмитрий, d'accord aussi, ce sera plus efficace, plus utile si on fait pas trop vite tout en même temps. Tout à fait. Разрешите, я сделаю комментарий небольшой, Сергей. Я обращаюсь к вам, да, при нашем с вами разговоре, буквально вот с нашим коллегой из Краснодара, Сергеем, были присланы некоторые вопросы, которые могли бы быть интересны для наших, ну, для коллег, которые в настоящее время присутствуют у нас на встрече, да. И я думаю, что вопросы Сергея, они будут интересны для всех по метроболю. Сергей, будьте добры, могли бы вы озвучить те вопросы, которые задавали в письме, и получить на них ответ от Жустины? Dimitri, il a parlé avec quelqu'un qui est là actuellement et qui assiste, qui est Sergei. Et avant cette réunion, il y a quelques jours, il y a quelques temps, il a posé des questions sur le métrabol par écrit. Et Dimitri demande de Sergei de reprendre ces questions pour les répondre à ces questions maintenant. Ok. Да, спасибо. Я примерно во время сегодняшней вот вашей трансляции как бы получил ответы на некоторые вопросы по метроболю, что у меня были. Я задавал их Дмитрию. Половину я получил. Вот один вопрос у меня пока остался по метроболю. Поясните, пожалуйста, вот как я понял, метроболь оказывает в первый день сразу после отела его дали животному, и на протяжении 30 дней он оказывает свой как бы профилактический, лечебно-профилактический эффект. Профилактический больше так. Вот. Но у некоторых животных все равно не могут, а будут возникать осложнения. Вот при каких случаях, вот допустим конкретно, при какой повышении температуры выше какого предела уже нужно дополнительно применять антибиотики и жаропонижающие препараты, чтобы животное как бы не привести уже в кризис, когда с ним уже невозможно будет работать. Спасибо. Я перевожу вопрос. Une question sur Métrabol. Il a dit au début, d'abord, il a dit qu'il a reçu déjà la réponse à plusieurs questions qu'il avait pendant cette formation, mais il lui reste une question qu'il voudrait poser. Métrabol, quand il est donné juste après le village, bon, c'est bien, c'est un moyen prophylactique contre les métrites et pour améliorer la reproduction. Mais par contre, il y a toujours une quantité de vaches qui présentera des signes, des mauvais signes. Donc, il y aura quelques vaches malades malgré l'application de Métrabol. 10 à 15%, oui. On dit à peu près 10 à 15%. Et il dit quelles sont les limites de température ou quels sont les mauvais signes qui demandent d'intervention sur la vache, qui demandent de lui donner des antibiotiques, des produits contre la fièvre. À quel moment il faut intervenir sur la vache qui a reçu le métrabol? Alors, en effet, il y a les premiers signes qui vont être des écoulements qui vont peut-être être jaunâtres ou blanchâtres, etc., sans fièvre. Si c'est sans fièvre, à ce moment-là, on peut laisser quelques jours à la vache. Ça peut être l'expulsion naturelle d'une endométrite ou d'une métrite qui était présente. À partir du moment où il y a de la fièvre… Attends, Justine. Oui. Attends, s'il te plaît. Pardon. Justine говорит, да, что коровы, которые получали метроболь, они, конечно, некоторые из них все равно будут представлять какие-то признаки заболевания. То есть 10-15% коров
получивших метроболь, они все равно будут подвержены каким-то проблемам. И, значит, есть первая стадия, допустим, такая корова, извините, у нее выделение из влагалища, то есть они могут быть непрозрачными, они могут быть какими-то желтоватыми, какими-то зеленоватыми, но если у коровы нет температуры, то эти выделения можно пока что наблюдать в течение нескольких дней. То есть они могут свидетельствовать о том, что матка коровы очищается и что негативных каких-то процессов не произойдет. То есть если нет температуры в течение нескольких дней, выделение – это нормально. Okay. Et donc, au contraire, si à partir du moment où il y a de la température, ça veut dire que la vache est vraiment en train de lutter fortement contre une infection. Là, il faut intervenir. Il faut intervenir avec un antibiotique, un anti-inflammatoire. Но если вы видите, что выделение продолжается и у коровы температура, то нужно, конечно, вмешаться. То есть нужно давать антибиотики, нужно давать жаропонижающие, потому что это говорит о том, что инфекция слишком сильна, и корова тратит много сил организма на борьбу с инфекцией. C'est normal, autour de 2 semaines après le vélage, d'avoir des écoulements. C'est quelque chose c'est physiologiquement, c'est normal. Par contre, si on n'a pas d'écoulement, mais de la fièvre, là, ça veut dire que l'infection, elle est interne. Вот, в течение 2 недель у коровы могут быть выделения, это нормально. Вот. Но если, допустим, ситуация, когда у коровы нет выделений, а есть температура, то это значит инфекция внутри, и это опасное состояние. Ну, уточнение, вот, допустим, температура конкретно 39, это уже нужно что-то, у коровы температура 39, нужно что-то дополнительно применять или мы ждем? Или же 39,5, опять же, нужно или мы ждем? Quelle est la température qui est dangereuse? C'est 39, c'est 39,5. À partir de quel niveau de fièvre on intervient? Pour moi, c'est 39,5 pour une vache, mais après... je pense que ça dépend peut-être aussi des pratiques vétérinaires. Là, c'est les pratiques vétérinaires. Во Франции считается, что 39,5. Вот. Но у вас могут, в России могут быть какие-то другие, да, критерии. Но Justine считает, что это 39,5. Après, si c'est 39 pendant 5 jours, il faut intervenir aussi. Il faut voir aussi la durée. Но, с другой стороны, если температура 39, но длится в течение 5 дней, то тоже, конечно, нужно вмешаться. То есть это уже какой-то опасный признак. Хорошо, спасибо. Пока нет вопросов. Спасибо. Merci, на plus de questions. Разрешите, Марина? Да. Значит, вот Сергей, благодарю вас. Здесь хотел бы еще некоторые вопросы задать, которые могли бы уточнить вот данный вопрос, который Сергей задавал. Да? При возникновении каких-то осложнений в случае использования метроболь, не в случае использования метроболь, а, предположим, если у коровы произошел сложный отел, задержание последа, да, схема лечения мы ввели, не лечение, а профилактики ввели болюс метроболь, но по схеме лечения не предусмотрено в течение вообще вмешательства в матку, да. В этом случае, если метроболь мы применили, есть ли какие-то рекомендации по работе с препаратами, антибиотиками, их взаимодействие с метроболем как-то изучалось? Вот многие об этом вопросы задают, да? То есть с гормональными препаратами, с антибиотиками, да, то есть с метроболем они как-то взаимодействуют, ухудшают, улучшают. Что ожидаемо? Дим, я не очень хорошо поняла вопрос. То есть если был сложный отел, да, дали метроболь, но корова как бы нормально себя чувствует. Это один случай, а если ненормально... Осложнение, да. Остался послед. Схема лечения предусмотрена дальнейшее использование антибиотиков, гормональных препаратов и так далее. Да? Как эти препараты могут взаимодействовать с метроболем? Да? Что они дают? Dimitri pose une question sur les vaches avec des vélages difficiles. Par exemple, il y a une vache qui a reçu métrabol comme il fallait après le vélage, mais le vélage était difficile, le placenta n'a pas été délivré. Oui. Délivré. Et
Donc, peut-être cette vache aura besoin d'être traitée avec des antibiotiques, avec des hormones. Est-ce que vous avez des résultats en France d'action commune, d'interaction entre méthabol et les produits vétérinaires? Alors, cette vache, elle a eu un vélage difficile, elle a eu méthabol, il faut lui laisser 30 jours avant de faire quoi que ce soit. Ça, c'est la première chose que je veux dire. Значит, самое первое, что хочет сказать Жюстин, если корова получила метроболь, но у нее трудный отел, неотхождение плаценты и так далее, то в течение 30 дней мы стараемся не вмешиваться. Sauf si, comme a dit Sergueï, on a de la fièvre avant, voilà. Sauf dans ces cas-là. Mais s'il n'a pas de fièvre, si on n'a pas... Если у нее нет температуры, да, если есть температура, вот в случае, который мы предыдущий обсуждали, тогда да, нужно вмешиваться раньше. Но если температуры нет, то мы ждем 30 дней. Ensuite, bon, mettons qu'elle passe les 30 jours. On est aujourd'hui, notre taux de succès pour le retour des chaleurs naturelles, il est de 85%. Значит, мы ждем 30 дней, и сегодня у нас процент прихождения коровы в охоту 85%. Donc, si on arrive dans la condition que dit Dimitri, c'est-à-dire au bout de 30 jours, au bout de 45 jours, du coup, elle n'a pas eu ses premières chaleurs, etc. Et on fait un protocole hormonal pour relancer la cyclicité. Значит, если через 30, ну или там 45 дней корова не пришла в естественную охоту, то нам нужно думать о том, как ее вернуть в цикл. On a des essais qui ont été faits avec un programme naturel, bon, qui incluait d'autres produits que le méthabol, mais bon, on va dire avec les programmes et les produits. On a des essais qui montrent qu'en effet, il y a une synergie parce que les hormones vont travailler sur les ovaires et nous, avec le méthabol, on a rendu l'utérus fonctionnel et prêt à accueillir l'embryon fécondé. Ну, в общем, они применяют гормоны в таком случае, если корова сама не показала охоту. И ну, результат очень хороший. То есть все равно метроболь свою роль сыграл, он подготовил матку, он подготовил вот эти органы к репродукции, а гормоны, они оказали положительное воздействие на яичники, и в результате корова приходит. Mais bon, voilà, il faudra bien rappeler que le but premier du méthabol, c'est bien justement, même en cas de vélage difficile, ne plus avoir besoin d'utiliser d'hormones et d'antibiotiques et que la vache ait des chaleurs naturelles et un cycle régulier. Но, конечно, мы стремимся к тому, и мы получаем такие результаты, что метроболь, если он вовремя дан корове, то он в качестве профилактики подготавливает корову к тому, чтобы у нее возникла естественная охота, и чтобы нам не нужно было применять ни антибиотики, ни гормоны. Спасибо. Еще один вопрос. Скажите, каков максимальный срок после отела эффективного использования болюса метроболь? Quel est la limite d'utilisation de méthabol après le vélage pour que ce soit efficace? Alors, ça, c'est ce qu'on avait vu avec Bruno, du coup, lors de la présentation. Alors, si je peux me permettre, je vais juste le remettre Parce qu'avec l'image, c'est beaucoup plus facile d'expliquer. Сейчас он найдет в презентации по метроболю эту картинку, чтобы это было наглядно. Tac. C'est pas du tout ça. Alors, la présentation en russe. En plus, je l'ai en russe. Alors, И она к тому же еще и на русском. Ce qu'on avait vu, c'était le moment idéal, c'est bien maximum 6 heures après le vélage. То, что мы видели по результатам опытов многочисленных, это максимально эффективное использование метроболя должно произойти в течение 6 часов после отела. Ça, c'est le moment idéal pour bien avoir l'action sur la délivrance rapide et complète. Это наилучший идеальный случай, 6 часов после отела, не позднее, чем 6, для того, чтобы плацента отошла так, как она должна отойти. Ensuite, bon, si on loupe ce moment-là, on va avoir, donc ce qu'on voit ici, si on décale à 12 heures, à 24 heures, ou voire même encore plus la pause du bolus, des bolus, on va décaler le moment de la délivrance, on va avoir une délivrance plus longue et moins facile, on va dire.
То есть здесь прямое влияние на время отделения плаценты. То есть если они взяли вот этот вот шаг 12 часов, 24 часа и даже 36 часов, даже вот если болюс дать в течение 36 часов, то мы видим, что отделение плаценты может сдвигаться до 11-15 дня. Если 24 часа, то до 6 дней. Если 12 часов, от 3 до 4 дней. А если дать до 6 часов болюс, то тогда плацента отделится в течение 24 часов, 12-24 часа. Par contre, voilà, même si on a cette délivrance qui est moins importante, l'action sur l'involution utérine, elle, c'est sur 3 semaines. Donc ça, qu'on le distribue à 1 jour après le vélage ou 2 jours après le vélage, cette action spécifique de l'utérus, là, celle-ci, bon, on n'est pas à 1 jour près. Mais le but du produit, c'est bien d'avoir la délivrance et l'involution. Donc, c'est Но quand с même mieux. другой стороны, если даже дать метроболь позже, чем 6 часов, все равно он окажет положительное действие, потому что второе действие метроболя, первое – это вот отделение плаценты, а второе – это инволюция матки. И второе действие, пролонгированное болюса, оно действует в течение 3 недель, пока матка сокращается. Вот, и это все равно будет полезно. Спасибо. Окей, мерси. Можно вопрос, да? Конечно. А вот сейчас возник у меня вопрос по метроболю. Метроболь 30 дней оказывает действие, да, но во время это долгий период, в течение которого с коровой как бы может произойти все что угодно. И такое часто встречающее заболевание – это как мастит. И здесь частенько в хозяйствах лечение мастита – это внутрицистернально препараты, в том числе с содержанием антибиотика, ну, это все равно происходит. Как это повлияет или может повлиять на действие метроболя, на итоговый результат как бы? Donc, ok, métrabole, c'est bien, on a donné le métrabole, il continue à avoir son effet sur la vache pendant 30 jours, 21 jours, 30 jours, mais 30 jours, c'est une période qui est assez longue. Et pendant cette période, il y a beaucoup de choses qui peuvent arriver à la vache, par exemple des mammites. Et Oui. si une vache a une mamite, elle sera forcément traitée avec les antibiotiques. Et Oui. quel sera l'effet d'utilisation des antibiotiques contre les mammites avec l'action de métrabole qui continue à progresser dans l'organisme de la vache, quel sera l'effet Alors, est-ce qu'il y a un effet croisé? Est-ce qu'il y a un risque ou quoi que ce soit? C'est ça la question, en fait, c'est ça? Oui. Alors, les antibiotiques contre les mammites sont spécifiques des bactéries, en principe, hein, sont spécifiques pour les bactéries des mammites. Donc là, il n'y a pas d'interaction. Enfin, on est bien sur 2 endroits de la vache différents, hein. Après, si on est sur des antibiotiques qui sont généraux, bon, bah forcément, ils vont donner un coup de pouce si jamais il y avait une infection. Ils ne sont pas nés, donc je vais dire, ça fait rien en fait. C'est dommage pour le fait d'avoir donné à la vache les antibiotiques, mais ça ne joue pas sur le métrabole, c'est ça? Non, ça ne joue pas sur le métrabole. Il n'y a aucune interaction négative possible. Non, c'est pas du tout. Le métrabole n'agit que sur l'utérus, sur l'ovaire, l'utérus. Il peut y avoir des antibiotiques qui sont donnés, des anti-inflammatoires qui sont donnés pour d'autres choses. Ce n'est pas un problème par rapport au métrabole, pas du tout. Нет никаких негативных взаимодействий на метроболь от антибиотиков. То есть если у коровы, допустим, мастит, то антибиотики обычно даются специфические, да, которые будут действовать на бактерии, вот эти, которые вызывают маститы. Вот. Но и в принципе, даже если как бы вот антибиотики широкого спектра действия даются, они, ну да, они действуют как антибиотики, но метроболь, он продолжает действовать так, как он должен действовать. Он действует в первую очередь на матку, на яичники, на репродуктивные органы коровы и продолжает свое действие, оно не уменьшается и никак не... Антибиотики не будут мешать действию метроболя. Спасибо.
Разрешите, Жюстин, часто задают вопросы, как взаимодействуют кетоз и ацидоз и метроболь. Kétose, acidose et métabole. Il y a souvent des questions qui sont posées sur l'interaction de Acétonémie, acidose, l'acétonémie, et acidose et métabole. Ok, alors, acétonémie, ça, on vient d'en parler longuement aujourd'hui. En effet, quand la vache est en acétonémie, l'énergie qu'elle a pour faire la reproduction est très faible, voire nulle. Donc, on a de très bons résultats, puisqu'on aide la vache, en fait, naturellement à faire tout ce qui est reproduction. Justine, on commence. Je suis déjà... ok. Excuse-moi, je suis fatiguée. Oui. On fait phrase Non, par phrase. je me suis emballée. Allez, on recommence. Ok. Donc, par rapport à l'acétonémie dont on a parlé aujourd'hui, Значит, начнем с кетоза, да, о котором мы сегодня много говорили. Comme la vache qui est en acétonémie a une énergie très faible, voire nulle à consacrer à la reproduction, Поскольку корова, если у нее кетоз, то у нее очень мало энергии, и этой энергии совсем недостаточно для того, чтобы поддерживать репродуктивные функции коровы. On va avoir avec Métrabol, vu qu'on l'aide naturellement à faire sa reproduction plus facilement, on va avoir un effet positif du Métrabol, même si la vache est en acétonémie. То действие метроболя, конечно, будет очень положительное, потому что метроболь будет поддерживать репродуктивную функцию со своей стороны, и корова, даже если у нее кетоз, все равно ей будет легче, потому что метроболь помогает. Ça, on a eu un docteur Chirayev qui a fait un essai là-dessus avec Métrabol et qui a publié dans la revue agronomique de Russie, je ne sais plus le nom. Mais... И есть, был опыт в России проведен, да, доктор Ширяев, он проводил опыты по применению метроболя и по его влиянию на коров в состоянии кетоза. И эта статья, она опубликована, она у нас на сайте висит. Bon, il faut que je retrouve en russe, parce que je l'ai en anglais, mais il me l'avait envoyé en russe, mais je pourrais partager avec Dimitri les résultats. C'était, en ordre d'idée, je ne sais plus, mais c'était vraiment très impressionnant, encore meilleur que les résultats du Métrabol d'habitude. Ну, мы эту статью найдем, мы с ею поделимся, и вы там сможете увидеть, что результаты впечатляющие. То есть там действительно результаты, которые просто цифры такие явные, что при применении метроболя эффект на корову в состоянии кетоза был очень положительный. Et là, je crois que je les ai retrouvés en anglais. Ça, on peut... Voilà. Donc... En gris, c'est les vaches sans acétonémie, sans bolus. Серые – это коровы без болюсов и без кетоза. En jaune, c'est les vaches qui étaient en acétonémie avec le bolus, sans bolus. Желтые – это коровы avec l'acétonémie sans bolus, коровы с кетозом, но без болюсов. Et en bleu, les vaches avec acétonémie et avec métrabol. А синий – это коровы с кетозом и получавшие метроболь. Et en fait, ce qu'on voit, c'est qu'à la première insémination, les vaches qui ont eu métrabol, elles ont un meilleur succès que les vaches malades. Bon, ça, c'est évident, mais même que les vaches non malades. И вот этот первый, самый левый график показывает, что успех первого осеменения, он был выше у коров, даже больных, но которые получали метроболь. То есть даже лучше у них были результаты, чем у здоровых коров, которые не получали метроболь. Et donc, ça se traduit clairement sur le nombre de doses par gestation. Les vaches en bonne santé, 2,1. Les vaches avec acétonémie, 3,3. Et les vaches malades, mais qui ont eu métrabol, 1,2. И график справа показывает это в количестве доз семени, используемых на успешную стельность. То есть коровы, у которых не было кетоза, но которые не получали метроболь, у них было 2,1 дозы на стельность. А коровы больные 3,3
без метроболя, а коровы больные, но с метроболем, им понадобилось всего 1,2 соломинки на осеменение. Donc, ça, je pourrais renvoyer à Dmitri le dossier de voilà, Dr Shirayev qui vient de RRI, tout ça là. Russian Но мы Research Institute. найдем эту статью, мы ею поделимся еще раз, чтобы все могли ее прочитать, познакомиться. Доктор Ширяев Спасибо. проводил опыты в Ленинградской области. Bon, la deuxième question, c'était par rapport à l'acidose. Да, следующий вопрос был про ацидоз. Alors, l'acidose, là, on est sur quelque chose de complètement différent. On est vraiment sur une maladie alimentaire. Ацидоз – это совсем другой случай, да, то есть это вообще другая болезнь, это болезнь пищеварения, связанная с пищеварением. Par rapport au métrabol, on n'a pas vraiment de données de spécifiques à discuter. Là, je n'ai pas vraiment de données. L'acidose, ça a plutôt des conséquences sur la production laitière. Si ça en a sur la reproduction, ça veut dire que la ration est vraiment totalement déséquilibrée pendant de longues semaines, du coup. Ну, ацидоз, у них нету таких вот прямо опытов, которые проводились для сопоставления вот этих использования метроболя и его влияния на состояние ацидозов. То есть ацидоз, если у коровы вот это состояние, это значит, что рацион неправильно составлен, да, то есть это разные причины, и они далеко достаточно друг от друга находятся. Donc, on peut dire que oui, il va y avoir un effet du métrabol qui va nettoyer l'utérus, etc. Par contre, si la ration est tellement déséquilibrée qu'elle met la vache en acidose, ça empêche aussi le succès de la fertilisation, enfin la fertilisation correcte. Да, конечно, все равно метроболь будет оказывать свое положительное действие на матку и на органы репродукции, но если рацион настолько плохо сбалансирован, что у коровы ацидоз, то, конечно, это будет негативно влиять на фертильную функцию коровы. Mais là, je n'ai pas de preuves à montrer, comme là, on a un essai vraiment qui montre tout, donc c'est bien pour la cétonémie. Но таких исследований не было сделано, поэтому Юстина не может показать вот такой красивый график, как по опыту доктора Ширяева. Нету таких исследований. Спасибо. Merci. Bon, est-ce qu'il y a d'autres questions? On peut demander. Есть ли еще вопросы? Bon, on a parlé pendant 1h30, je pense que c'est suffisant. C'est bien. Но если вопросов больше нет, то мне кажется, что сегодня хорошо, продуктивно поработали. Вот, и вопросы были интересные. Спасибо большое. Если будут вопросы, обязательно присылайте их, передавайте в любом виде. Мы их передадим нашим французским коллегам. На них обязательно ответят. Вот, то есть общение не прекращается, да, с окончанием вот этого сеанса. Шустин, разрешите я комментарий свой сделаю? Благодарю вас, во-первых, за сегодняшнюю презентацию, это раз. Во-вторых, я думаю, мы правильно сделали, что половину части перенесли на следующее, потому что, я думаю, к следующей нашей встрече будет гораздо большее количество людей, которые будут на ней присутствовать, и появится более широкий спектр вопросов по метроболю, уже более направленный на профессиональную какие-то тонкости, да, на какие-то... Дима, я переведу, можно? Да. Dimitri commence par vous remercier pour une belle présentation et pour les réponses aux questions. Il pense que c'est une bonne décision de ne pas continuer sur l'autre bolus parce que c'est déjà pas mal d'informations. Et aussi, il voudrait que la troisième, la session suivante pour la formation, il doit venir bientôt et il y aura encore plus de participants. Il invitera encore plus de monde et il y aura encore plus de questions. Donc, on va continuer et on va élargir et l'auditorium et les questions. D'accord, pas de problème. Et il y aura des questions peut-être plus techniques parce qu'il y aura des spécialistes qui viendront de ferme. D'accord, très bien, pas de problème. Да, хорошо. Спасибо.
Ok, merci. Eh bien, je veux dire, Macha, merci à tout le monde de nous avoir écoutés et pour les questions aussi très intéressantes. On espère voilà, vous retrouver bientôt et puis surtout faire des tests à Setobol avec vous et continuer à bien travailler sur le Metrabol. Юстин благодарит всех присутствующих за то, что вы пришли на эту встречу, за то, что вы задавали очень интересные вопросы. Вот, и она надеется, что это вам, ну, что всем нам это поможет, и она особенно надеется на проведение опытов в российских хозяйствах, в частности по ацетаболю, и что это принесет результаты, и что продукт будет интересен для наших российских хозяйств. Да. Спасибо большое. Спасибо большое aussi. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо Володь. большое. Спасибо. Мы назначим время следующей встречи и всех проинформируем, всех пригласим. Отлично, спасибо. On fixera la date de la prochaine réunion. Ok. Ok. До свидания. До свидания. свидания. Спасибо. До свидания. До свидания. Спасибо большое. Bye bye. Bye bye.